Я считаю, что это очень высокие достижения, и благодаря Иван тоже. Поэтому надеюсь, что предыдущий 2013 год тоже будет для нас благоприятным и мы будем выполнять все те поставленные задачи, которые стоят, будут стоять перед СЭПами и перед нашей эвак... городской Эвакокомиссией. Однако это не единственное, чем сегодня пришлось похвастаться присутствующим работникам гражданской обороны города. За прошедший период ими была проделана работа по плану сосредоточения, эвакуации населения и срочной переправки материальных ценностей в безопасные места. По этому поводу комиссии уже оглашены названия некоторых районов. Это Кайкенский, Левашинский и Карабудахкенский районы. Откорректированы рабочие планы с документами членов ГЭД и начальников СЭП откорректирована схема оповещения членов ЭВАКО комиссии и начальников СЭП. Оборудованы функциональные, обновлены функциональные обязанности начальников СЭП города в соответствии с новой инструкцией. Развернули в городе сотрудники и ряд необходимых станций, где в периоды сложности население сможет получить необходимое, как, например, обеззараживание собственной одежды, техники и другого. А расположены эти самые пункты в районах стадиона Труд, завода Дагдизель и городской больницы. Указанные объекты были развернуты на случай заражения радиоактивными и химическими веществами, условно, для прохождения специальной обработки людей, одежды, транспорта с последующей эвакуацией из зараженных Местности в чистую зону к завершению заседания присутствующим работникам была представлена видеоиллюстрация города и главных пунктов гражданской обороны. Фарида Казаметова, Гайдар Рамазанов. Новости Каспи Тв.